Приветствую всех, всем отличного настроения. Чем ближе приближается Новый год, тем лучше настроение. Уходит все старое, чисто энергетически, да, и приходит новое. Открывай ворота. Сегодня мы с вами посмотрим тему, как бы вас описали враги. Ясное дело, что враги есть не у всех, но суть заключается в том, чтобы посмотреть на себя глазами недоброжелателей, да, то есть люди, которые вас не любят. Вот так. То есть если мы заменим слово «враги» на слово «как вас видят люди, которые вас не любят». Так, давайте посмотрим, как они вас описали бы. Как бы вас описали эти люди. Ну, враги врагами, да, а солнышко солнышком светит, да, то есть они не могут сказать о том, что у вас нету вот этой вот яркости. Вы очень яркая личность, да, у вас есть лидерские качества. Вы вообще донор сами по себе, энергетически вы светите, вы любите помогать, отдавать свою энергию другим людям, вот ресурсы свои отдавать. Но, с другой стороны, мы же смотрим с точки зрения врагов, и недоброжелателей, да, и людей, которые вас не любят, они видят вас, возможно, высокомерные, они видят вас эгоцентричной, эгоистичной, да, то есть через минус, но при этом признать, что вот вы солнышко, может быть, где-то в чем-то видят вас инфантильной, незрелой, такое тоже может быть, но солнце остается солнцем, да, то есть либо это солнце согревает, либо это солнце обжигает, в зависимости от того, кто смотрит. Вот они смотрят с точки зрения того, как это солнце может обжигать, но в душе своей они видят то, что вы являетесь солнышком, которое согревает. Еще, как вас описали бы, ну, смотрите, великие арканы, как бы вас описали? С одной стороны, идеал. Ну, у меня такое ощущение, что здесь люди, не то чтобы они являются для вас врагами, а это те люди, которые вам в чем-то завидуют. Скорее всего, больше в профессиональной какой-то сфере, либо у вас есть какие-то навыки, умения, которых нет у них. То есть я здесь ощущаю энергию зависти. Вот. Как бы они вас описали, да, что вы идеал, вы недостижимые, вы холодные. С одной стороны, опять-таки, да, два светила, солнце и звезды, что вы высокомерные, что вы, возможно, надменные, слишком много о себе возомнили, такое, что ты вообще о себе думаешь, да, в негативном ключе. Но если рассматривать позитивным, да, то вы тот человек, который, ясное дело, что все замечают, на этого человека равняются, но этот человек недостижим. Как в прямом смысле, ну, в плане развития, так и недостижим. Это человек, который выстраивает некую такую дистанцию. Он холоден по отношению к тем людям, которые на него смотрят. То есть, ну, в данном случае враги и недоброжелатели. То есть они ощущают вот эту вот холодность, недоступность, что вы тот человек, который не подпускаете близко к себе, все время держите какую-то дистанцию. Это, может быть, и раздражает. Почему? Потому что они не могут понять вас. Многое чего вы скрываете, не говорите. Опять же таки, тем самым сложно вами как-то манипулировать, управлять, понимать. Ну, они вас не понимают. Вы слишком высоко. Что солнце, что звезды на небе. Это слишком высоко, это слишком далеко. И это, как говорится, не по карману. Вот. Но если смотреть в негативном ключе, да, то здесь претензии в контексте того, что ты слишком чистая, да, то есть, опять же таки, вопрос чистоты душевной раздражает, потому что, я попробую объяснить, почему здесь раздражает, то есть ты слишком, ключевое слишком, да, то есть сверх меры. Чистота, то есть, возможно, у вас какие-то принципы, есть взгляды, и вот хочется здесь, знаете, человеком этим вас как-то опустить, приземлить, сказать, что не витай в облаках, да, то есть ты слишком все идеализируешь, это не так, ты витаешь в иллюзиях. То есть они сами-то до вас дотянуться не могут, и поэтому любыми способами они вас опускают. И в том числе, если ваше мировоззрение им не близко, оно им не близко, потому что они не доходят до вашего уровня восприятия мира, возможно, вы, я не знаю, добры, щедры, вот, и люди это не понимают, им кажется, что таким образом вы манипулируете другими людьми, вот, а вы просто это делаете по доброте душевной, да, то они могут говорить о том, что
То есть, вы знаете, как, ой, как этот ангелочек, да, божественный ангелочек, ой, белый такой одуванчик, да, что ты прикидываешься, вот здесь такие выражения тоже могут, что ты прикидываешься, такое вот белое пушистое, ты посмотри на себя, ты никто, да, ты там, я не знаю, ну вот здесь желание, если я не могу к этому прикоснуться, то я это буду разрушать, вот. Такое вот восприятие у недругов, людей, которые вас недолюбливают. Ну, они считают вас какой-то легкомысленный, легкодоступный. Да я, если захочу, я могу и лучше. Да кто она такая? Да вы посмотрите. Такая легкомысленная хохотушка. Да она доступная. Да, особенно если это мужчины говорят. Вот, да я в 3 счета и так далее, и так далее. И вообще она любит только думает о себе, любит повеселиться, любит легкой жизни, такой роскоши, и она из себя ничего не представляет. Ну, вот так вот они думают, но все равно, как бы ни думали, солнце, звезда, да и тройка кубков, позитивный такой аркан, знаете, наполняющий энергией, он говорит о том, что вот с вами хорошо, с вами комфортно, вам доверяют, вас действительно любят, с вами весело, с вами хорошо, с вами уютно. Да, то есть вы не тот человек, который будет как-то там осуждать, критиковать и так далее, и так далее. Вот. И поскольку, опять же таки скажу, люди не могут дотянуться до вас, поэтому они вас обесценивают. Вот. Но в том числе где-то глубоко в своей душе они признают ваше совершенство. Вот вы в их глазах, да, невзирая на все негативное, что я озвучила, вы все равно в их глазах совершенство. Звезда, она остается звездой. То есть вот как бы ты что ни говорила, звезда всегда будет светить. Нравится тебе это или нет. А если это еще и солнышко, то оно еще и согревать будет вместе с тройкой кубков. Поэтому, что бы ни говорили, вот у меня такое ощущение, что вот вам это все действительно по барабану. Как-то так.